И всем привет, ребята, с вами Артем. Я извиняюсь за то, что так долго не было видеороликов. Я вообще, можно сказать, забыл про свой канал, но... Сейчас лучше почищу звуки. Но так как скоро лето, прошли все наши контрольные важные ВПР. Ну, это то же самое, что ОГЭ, ЕГЭ, только для четвероклассников. И у меня сейчас будет чуть-чуть побольше времени, да, тем более сейчас мини-каникулы 3 дня. И выходить мне видео чуть-чуть побольше. Я сегодня хотел выложить 2 видео, ну и выложу. Сейчас мы играем в 102 Puzzle Box. 100 Puzzle Box. Давайте играть. Новая игра. Добро пожаловать в храм. Немного пафосно получилось. Да. Ну и ладно. Меня зовут Крис. Рад знакомству. Тебе мой умак. Умак? Странно. На глаз не попадался? Ну, конечно, видимо, я забыл его в последней комнате. Поможешь отыскать? Да? О, господи, 100 комнат пройти. Ну ладно. Это просто замечательная новость. Идем скорее, по пути расскажу обо всем подробнее. Нажми на кнопку слева от двери, чтобы закрыть ее. Затем нажми на коридор, чтобы перейти к следующей комнате. Окей. Вот это вот сложный уровень был. Просто. То, в котором мы сейчас находимся, создано мною для проведения экспериментов. Здесь каждая комната головоломка, решив которую ты можешь перейти к следующей, и только самые способные могут открыть их все. Будет благодариться. В этой комнате продолжим наше путешествие. Нажми на ключ, лежащий на столе. Ну, ладно, давайте попробуем пройти без подсказок. Я хочу попробовать без подсказок. При создании этого дома я пользуюсь своими изобретениями. Умак. Полезным. Что такое умак? Узнаем. Усилитель мозговой активности. Вещь просто необходима, ведь без него не работать. То есть он становится умным, как я понимаю. Так, подсказки мы не читаем. Так, мы берем и разрезаем. Берем ключ и открываем. Прикольно. Я бы сам хотел за умак но без него мне не открыть все комнаты. Вот почему мне нужна твоя помощь. Уверен, что у тебя получится. Потащи. Раз. Я уже больше ничего не буду говорить, потому что я уже устал читать. О, холодильник. Как я его сюда приволок? Он ведь тяжелый. Тяжеленный. Не стоит часовой сделки, чтобы переместился на полотенце. Вот на эту комнату здесь кодовый замок. Вот только код я забыл. Кажется, что-то связано с предметами, лежащими на полу и их цветом. Шесть. 7, 2. Так, сначала 7. Потом у нас идет 2. Потом у нас 6. Так, и потом у нас 5. Легко было, если честно. Это впечатляет. У тебя здорово получается. Продолжай в том же духе, и уже совсем скоро мы найдем умак. Не будет ничего говорить. Это было легко. Старт. Блин, это сложно так. Блин, забыл. Я думал. Вот. Господи. Я не мог запомнить последнюю. Так, что мы можем сделать? Бита. Молоток, бита. Разбиваем стекло, достаем ключ и открываем.
Думаю, давай сейчас я дойду до 15 уровня, и в следующих сериях мы будем проходить. Ну, давайте наберем хотя бы... Ну, ладно, не будем набирать лайков, просто мне тогда понравится, и будем ее проходить. А сейчас мы пойдем 10 уровень. Так. Что я должен здесь делать? Подождите, что-то не понял. Я понял, Чё? Чё? А, это долгая реклама. Чё? Вы издеваетесь? Подождите. Это сейчас как быть? Что? Я не понял, что я сделал, но я что-то сделал. Мы должны сместить всю эту метлу. Вот, мы берем. Так. Стоп, это помощь. Нет, помощь мне не нужна. Это что у нас? Это пауза. Окей. Продолжить. Ну вот, допустим, мы... сложно. Так, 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 так. Ай! Вот так, вот так, вот так, вот так. Стойте, подождите, я забыл. Ну ладно, вроде бы легко. Я же нажала на... Ну ладно. Фиг с ним. Я лох не могу запомнить. Так, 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 так. Я забыл. В смысле? Что дальше? Аллилуйя. Этот уровень был очень легкий. Подождите. Я вернулся, у меня немножко зависла игра, но это мне не помешало. Господи, я... Дебик. Я сначала не понял, что надо сделать. Это сюда, это сюда, это сюда, сюда, это сюда, это сюда, сюда. Уровень очень легкий.
Сюда. Сюда. Все. И как я говорю, 15 уровень будет последним. Да. Окей. Ну ладно, давай сейчас хотя бы... Чё, ружье? Мне нужны патроны. Ну ладно, раз 15 был такой легкий, давайте хотя бы до этого. До 20-го. Ну не знаю, у меня такие принципы. Что я должен делать? Игорь, а ты что, опять зависла? Я не знаю, сейчас верчу, получается. Нажимаю на все кнопки. Чё? Я должен был дверь листать. Стоп. Ну. Вот. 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 И чё? Стоп. Подождите. Так, давай начнем с самого начала. Вправо, вверх, влево, вниз, вправо, открываем. Вау, я пошел. Не проступил. Чё? Я должен посчитать, сколько здесь цветов. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 9 синих. Давайте. 9 синих. Сука, вот я вот. О, господи. 9 синих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 9, 10, 11. 8, 9. Все, я помню. 9. Господи, 9. 9. 10. 11. 8. Блин. 9. 10. 11. 8. Нет, как раз мне было то же самое. 9. 10. 11. 7. 9. 10. 9. 10. 11. 9, господи. Нет, ребята, у меня память хорошая. Я должен получить какую-то картинку. Я должен сделать путь, я понял. То есть вот, нет, верните, как было. Вот по этим полоскочкам я должен сделать, как бы, можно сказать, лабиринтик или что-то типа подобное. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Вот! Есть! И проходим последний 20 уровень. И все. Что должен сделать? Вот. Чё? I'm sorry. Стойте, я не понимаю, в чем суть этой игры.
Как мне пройти этот уровень? Мне надо что? Блин, у меня видео уже длится 15 минут. Я минут на 7, а... Ну вот, я поменял наш таймер. И... А у меня в голове на самом деле ничего не поменялось. Блин, может подсказку хоть попробовать. Ну блин, нет, я не хочу пользоваться подсказкой. Хочешь будет засунуть, посмотрим. Или я должен красный, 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 желтый, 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 зеленый, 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 зеленый. Я не понимаю. Подождите. Что это мне дает? Я не понимаю, что это мне дает. Господи, дайте посмотреть видео. Я вам, конечно, его показывать не буду. Я сейчас поставлю на паузу и посмотрю видео. И вот мне покажут подсказку. Если честно, вот до меня не доходит. Я просто нажимаю на кнопочки и все.